Владимир Высоцкий, к вершине. Ты идешь по кромке ледника, взгляд не отрывая от вершины. Горы спят, вдыхая облака, выдыхая снежные лавины. Но они с тебя не сводят глаз, будто бы тебе покой обещан, предостерегая всякий раз камнепадом и оскалом трещин. Горы знают, к ним пришла беда, дымом затянуло перевалы. Ты не отличал еще тогда от разрывов горные обвалы. Если ты о помощи просил, громким эхом отзывались скалы. Ветер по ущельям разносил эхо гор, как радиосигналы. И когда шел бой за перевал, чтобы не был ты врагом замечен, каждый камень грудью прикрывал, скалы сами подставляли плечи. Ложь, что умный в гору не пойдет. Ты пошел, ты не поверил слухам. И мягчал гранит, и таял лед, и туман у ног стелился пухом. Если в вечный снег навеки ты ляжешь над тобою, как над близким, наклонятся горные хребты самым прочным в мире обелиском. Конец. Молодец.